Ну, в принципе, сегодня заслужили победу, так сказать, просто что в концовке э, привезли сами себе в быстром отрыве один трехочковый Сидорова, и второй на последних секундах, как бы, когда мы начали подбираться, и был шанс нам вернуться как бы, в игру и ее выиграть, э, не разобрались на пикинг роли. В целом мы проделали большую работу, считаю, что подбор единственное, что нам нужно... Э, работать над этим компонентом и много сделали потери конечно и если убрать эти так сказать нюансы то я думаю что игра бы намного бы легче проходила и в нашу пользу во-первых поздравляю южный с победой молодцы в последнее время показывать очень вообще в этом сезоне показывать очень хороший баскетбол мы знали о том что мы играем с командой у которой лучшее, наверное, нападение в лиге. Вот, разбирали, готовились. В целом многие вещи, которые мы подготовили по защите, сработали. Но сейчас в раздевалке говорил, и это всем известный факт, что если команда проигрывает подбор при том в таком количестве, ну, рассчитывать на победу очень тяжело. 21 подбор на нашем щите. Эта проблема идет из игры в игру. Можно найти какие-то оправдания, да, что сегодня у нас мы потеряли Криса, Коукли, да, такое неприятное падение, он ударился головой. Сейчас будем разбираться, что там с ним делать, потому что плохо себя очень чувствует. Вот. Конечно же, там Игорь Чумаков сегодня просто без замен практически отыграл в третьей четверти в концовке, дал ему минутку, выпустил молодого Игоря Сергеева. За эту минуту сразу минус 6 упали, и пришлось Игорю вернуться опять на площадку. И уже в конце просто с последних сил доигрывал. И в конце, нужно сказать, химик и провел все атаки правильно. Все через низ, там, где у нас самая была сегодня короткая ротация. Вот. Но опять-таки простые цифры. Химик забил 20 очков второго шанса. В ответ мы забили 4 очка второго шанса. Вот это подаренные, это те очки, которых не должно было быть. Это те очки, в которых мы отлично защищали, заставили химик промахнуться. Они подобрали мяч и имели второй шанс для реализации. Ну и 19 очков после наших потерь. Действительно, сегодня было очень много потерь. 39 очков мы but uh, really the key moment was what made it hard for them was because we was like punish them on the glass and our big guys was not backing down from the challenge they would just keep going at them so i think we got to the final line Oh, foul line, foul line, this whole foul line. This is the foul line, yeah. Oh, okay, 29 times. That that's a lot. We just gotta make these foul shots. But um, I mean, it was a good team win. It just a couple stuff we gotta work on. We had no, the team like to outlet the ball ahead, and we didn't do too well of that in the first half. So just key stuff we gotta tune into. But um, great team team win and. Congratulations to the team that came in and gave us a fight. Thank you very much. Спасибо большое за поздравления. Действительно, очень тяжелая победа. Черкассы отличная команда, очень хороший роустер, да, четыре иностранца, очень хорошие опытные украинцы. И Саша Кольченко сегодня действительно был, как говорится, в огне, да, особенно в первой половине. Очень сложно было, забивал тяжелые броски, очень хорошую игру провел. Мы настраивались, разбирали. И, как сказал уже Дион, да, они очень хорошо бегут быстрый прорыв, и очень важно было сыграть хороший транзишн дефенс, что нам в первой Половине абсолютно не удалось, мы пропустили 53 очка, это ужасно. И в перерыве состоялся разговор, да, мы заставили их пропустить всего 36. И если из этих 36 очков мы еще посмотрим, опять же были ошибки, которые приводили к каким-то легким очкам, к каким-то недопониманиям, мяч вроде в наших руках какая-то глупая потеря, и они из этого забивают. То в принципе позиционная защита была э, хорошей один момент, который сегодня мне очень понравился, это то, что, если мы посмотрим по статистике, да, у нас э, все ребята да, сколько, раз, два, три, четыре, пять, шесть человек забили 10 и больше очков, да, то есть, как бы такая командная хорошая работа и отлично сегодня играли на счетах, 21 подбор, нападений, но плохой момент штрафный, 13, 13 штрафных мы промазали, это слишком много, и когда игра идет на один мяч, да, можно было да, где-то не досчитаться этого штрафного. Поэтому над этими моментами нужно работать, нужно как можно быстрее забывать эту победу. И через день у нас очень важная и тяжелая игра против Киев-Баскет.